вести партийную деятельность, считаю, что наша главная задача сейчас концентрироваться на каких-то точках и оказывать мощнейшее давление на власть, и тогда мы сами, как партия, состоимся и закалимся. Сейчас вот мое понимание, что нужен альянс с коммунистами. Конечно, они организационно должны еще особо много работать, к сожалению, не очень сильные партии, но, тем не менее, это наши союзники. Есть разные общественные организации, как у Айнура Курманова, у Зауреш Баталовой. И вот этот объединительный процесс надо усиливать. Так называемые партийные движения, я ее так бы назвал, да? Только таким образом можно процесс усилить. То есть, если мы будем замыкаться только в развитии своей партии, я думаю, что мы не сумеем. Такой вопрос конкретно. Как вам видится перспектива развития партии вот в краткосрочный период, я имею в виду до конца этого года? То есть какие ожидания от партии, какие направления деятельности, на ваш взгляд, для нее приоритетны? Я, знаете, что, Михаил, сначала, там все, наверное, слышат, да, свою позицию вообще по партии хотел бы сказать. Вообще, в наших условиях сам факт регистрации или его отсутствие, я считаю, он не принципиальный, да. Ну, Булат Абилов ко мне много раз приезжал и говорил, давайте мы все сольемся, и я говорю, Булат, у вас заберут, я не знаю, как называется, лицензии, там еще что-то, и что потом? Только потому, что сливаться, потому что у вас есть там печать, ну и все. А что получится? Вы невнятные. Получается, и люди будут завтра биться уже не с режимом, а с вами. То давайте вот так двигаться. Вы будете все топить. Вот ваше слияние с Туйбаем, она просто бессмысленная. Вы сначала слились, потом разбежались, потом снова слились. Значит, смотрите, что здесь о партии говорит. У меня позиция следующая. Нам нужно научиться под конкретные идеи, под конкретную программу выводить людей с требованием власти по реализации этих идей. Сегодня мы выведем 500, завтра 1000. Когда мы сумеем выводить 20 000 человек, власть будет считаться. Более того, когда мы выведем 50 000, нужно объединяться и с Азатом, конечно, да, поддержит, не поддержит, что же делаешь, значит другие поддержат. Поэтому я считаю, что наша задача до 1 июля вот все эти процессы усилить. Летом будет определенный запись, и очень нужно снова усиливать. И только тогда мы добьемся авторитета, то есть когда население страны поймет, что партия влиятельна или оппозиция влиятельная, тогда придут к нам новые люди, и будут разные возможности появиться, в том числе и финансовые ресурсы появятся. Мы видим, вот, например, завтрашнее собрание, которое здесь будет у нас во дворе, оно как раз с такой целью и собирается. То есть мы хотим, приводим к себе со всех регионов, вот наши руководители региональные, партийные, они привезли с собой представителей дружественных всяких НПО, которые сами по себе небольшие, малочисленные, но они уже протестные. Но, как правило, протестуют все по отдельности. И вот они сюда их привезли, мы завтра с ними будем разговаривать на ту тему, чтобы начать реальное объединение в исполнении каких-то задач. Например, мы договоримся о том, что те, кто будет участниками собрания, возвратившись на места, например, если кто-то из нас один инициирует какую-то акцию протеста, например, там дольщики говорят, вот мы хотим выйти на митинг, то все участники собрания, которые живут на этой территории, которые здесь были у нас, они выходят вместе с ними, со своими людьми полностью, выходят вместе с ними на этот митинг. То есть мы хотим, как бы так, в делах физически укрупнять вот эти акции протеста и сплачивать отношения между партиями, НПО, вообще просто между, скажем так, протестным, то есть уплотнять и консолидировать протестный слой, который уже сегодня есть, сделать его единым. Долго убеждал, что надо всем объединиться и слиться в одну партию. Пример, когда была Вторая мировая война, даже разные политические системы, Англия, США, Франция и Советский Союз, имея разный политический строй, объединились против общего врага.
Я ему говорю, зачем ты отталкиваешь, например, коммунистов? Или отталкиваешь какие-то другие социальные слои, говорят, что ты с ними не хочешь объединяться. У нас сейчас враг один. И независимо от наших взглядов, нам нужно объединиться, чтобы свалить этого врага. Это первый шаг. Второй шаг. Если мы объявляем свободные выборы, то должны победить те, кто предложит населению страны лучшую платформу и покажет себя с лучшей стороны. И народ сам разберется. А сейчас ты хочешь построить на Нур-Отан, будет анти-Отан. И ничего хорошего из этого не будет. Вот. И он, в принципе, вроде как бы принял эту весть. Вот. Но, знаете, как принял? Под моим давлением. Тигран был свидетелем, потому что, я скажу откровенно, я его обвинял во многом. В трусости, непоследовательности, предательстве. И у нас история... То есть он внутри считает, только одна партия может жить. К сожалению, он мыслит в режиме антисимметрии, а это тоже плохо. Жизнь ведь богаче. Поэтому у меня предложение какое? Не ориентироваться на тех, кто отстает. Это как в спорте. Все скоро быстро увидят, что он отстающий. И из его, скажем, окружения, из этой самой партии, начнется раскол, и к нам будут переходить те люди, которые хотят изменений. Сейчас ко мне приезжает Кайсаров. Он, судя по всему, приезжает не один. Он же у них астанинский филиале, по-моему, да, один из членов политсовета, он, да? Да, он один из членов политсовета. Остальные, кстати, я еще к слову, буквально несколько дней назад в аэропорту встретился с Алибаевым там в аэропорту. И вот такой короткий разговор состоялся, и он мне сказал буквально, что я со съезда приехал разочарован. А это все-таки как бы руководитель тоже их партии, то есть Астанинской. Он мне сказал, что он был разочарован. Да, в итоге все, я считаю, при такой политике приведет к тому, что люди будут уходить. И они будут приходить или к нам, или к тем, кто будет быстро двигаться. Поэтому наша задача двигаться. К сожалению, конечно, в карате-первой получается больше всего ударов, надо это понимать. Но если мы ничего не будем бояться, будем двигаться, у нас все будет в порядке. Я вам даже такой интересный комплимент скажу. Мне часто, почти каждый день звонит Рафат Алиев. И его оценка, что Алга самая сильная партия в Казахстане. Он не делает комплименты, он о том, что в перспективе мы должны не только рисовочную работу вести, но и продолжать все наши проекты по решению социальных проблем. Как вы смотрите на это? Это первый вопрос. И второй. Ваше видение по срокам вашего возвращения и возвращения других наших зарубежных друзей. Как вы понимаете, за этим вопросом стоит более глобальный вопрос. Вот два вопроса. Спасибо за внимание. Я, наверное, с конца начну. Я вообще, может быть, я уже 10 лет против власти постоянно борюсь. Но внутри я убежден, что не ранее, не позже, чем до конца следующего года власть должна упасть. И, в принципе, это реально. Просто мы должны над этим работать. Я особенно убедился вот это в начале этого года. Как только вот мы начали все вместе тормошить эту власть, сейчас важно не испугаться. И тогда наши виды просто увеличатся. И я поэтому уверен, что до конца следующего года, если мы это будем продолжать, мы сумеем эту власть сломать. Вот как вчера, совсем недавно не верил ровно, когда я говорил, я со стороны вижу, что эта власть пойдет. Я сейчас тоже убежден, что мы можем до конца следующего года свалить эту власть. Поэтому я думаю, что нам нужно находить слабые места в этой власти. Нефтяники, шахтеры, ипотечники,
и все это недовольство сложить в одно место, и как бы все это будет иметь огромную силу. И удастся свалить власть. И дальше главное, чтобы мы были встроены в эту власть. Были участниками процесса, чтобы не получилось, как в Киргизии, просто старый курс останется без изменений. Добиться реальных изменений. Вот я часто это считаю наибольшим